Я думаю зажечь свечки, наверное, 2. У них деревянные фитили, и они вроде как должны имитировать звук камина, треск дерева, что-то такое. Сейчас мы постучим по ним. Вот такие вот они. Так, и вторая. Такая вторая еще с другим запахом. У меня такая вот крутая зажигалка. Блин, это странно, короче, такая вот. Специально для свечей зажигалка. Сейчас подальше от микрофона. Мне кажется, звук вообще классный. Как света делаем, поставим куда-то подальше. Так, надеюсь, как она горит, смотрите. Все засвечивает. Так. Боже, я опять забыла кошку из комнаты выгнать. В общем, чтобы она не мешала. Так, начнем, не буду болтать. Первая у нас такая коробочка, сюда добавим сюда. Микрофон. С батонального крема. Блин, такой звук классный, свечи просто супер. Представляю, чтобы звук был получше. Так,